Подождите, пожалуйста. Устная, устная, какое ощущение? В чем оно состоит? А в чем оно состоит? А в чем она вы состоит? А то, вам предоставили. Предоставили вам место, да. Лампу да. Берите, Пожалуйста. Ну Какое распоряжение? У вас нет Скажите, на разрешение на съемку в сюда. Вы можете не согласировать, не материалы не делать для себя. У меня открыта не база. Уберите камеру. снимать снимаете в здании суда? Не разрешение председателя. Председатель? Да. Чтобы снимать есть правила пребывания. Есть код, код, Кодекс, да. кодекс. Да. там посмотрите, кодекс возьмите, там почитайте, я вам повторяю. Необходимые бедра разрешение председателя штаба. Покажите, а вы кто? Представьтесь, пожалуйста. Вы, представьте, представьте. Представьте, пожалуйста, вы где? Вы кто? Почему Почему вы имеете право. с чего вы не права? Какие права я вам укачаю? вам объясняю. Что, кто? Покажите, кто вы? Я хочу вести себя в здание суда. А? Есть, а? да. Есть правила пребывания граждан в софтном дросском суде. Вы там сидите, можете ознакомиться. А в чем вы не укачаете правила? Вы ведете съемки без разрешения председателя. Если я до суда не уеду, я что? На этом нужно иметь разрешение, чтобы снимать. Вы можете снимать материалы своего головного дела для себя. Да. Вести съемку здесь, подвешать, у вас нет разрешения. Где подвешается? Покажите. Я, разрешаю? Разрешаю? Покажи. Я, Я возник, вам могу кодить. Я вам еще Покажи. раз объясню. Я имею право снимать. Там правила висят. Есть инструкция, что с инструкцией П. пожалуйста. Инструкция? Да. Я покажу вам. Мне Покажите, вам. Что, Покажи. что у меня. Он же утверждается, здесь пост его есть. У вас значка нету? У вас много чего тоже нет. И разрешения нету. Я есть все. Зачем? Я вообще напишу хочу на вас, что вы не снимаете. Посмотрим, попишите. У нас что идет видеонаблюдение, она идет здесь. кодекс, кодекс, разъясни. Я вижу документы, вам покажу, на каком по основании, какой кодекс Это все законно. Я снимаю ваше незаконное поведение. Вот это неоднозначно, я говорю, Еще вы лечите, что я отказываюсь проходить до этого досмотр на вашем этом аппарате. Вы не умеете по закону себя вести, понимаете? Вы сразу в кошки да все показываете, свои погоны и все. Вы по закону ну, не, не идите, имеете да, обращаться. Я, я говорю, это не стойте на душой. Вы уже неделю надо мной тут сидите это. А да вы понимаете, у меня свои это. Вы нам охота с вами сидите. У нас работа какая такая. Какая работа? Покажи. Покажи. Это, Вы, герой, это не Неприятно, когда сидят, ты сидишь, работаешь, читаешь, а с тобой сидят и дышат тебе в лицо. Называйте это законно. Вы поймите, что это материал уголовного дела, кто Какое в уголовное в дело? Это, не уголовное дело. Ну, какое бы ни было, она хранится в здании суда, но ну, ну. За это отличается ну покажите, покажите, что он обязан надо мной стоять. Его сюда приглашали кто или что? Ему дали поручение. Кто дал поручение? Смотреть, чтобы вы там не вырвали диски, не двигали ну, там я в архиве, сидели. я же в архиве. Вы в архиве, но ну, за вами кто-то должен смотреть, не Мне свою работа, не выполняет, не может с вами сидеть целыми днями, свою работу бросить. Понятно, это по этому приставу давно Смотрите, чтобы материалы дела не были испорчены, там, угу. все проблемы. Это ж не с вами только так. Это для всех такое правило. Ну покажите, покажите. Что думаете, что, в отношения к приезжать? Да, да тяжело работать так, когда тебе в лицо сидят ну, там в затылок что и ты не мешает. Да уж не для тех, кто мешает. Никто не перебивает вам ничего. Вы снимаете, записки делаете, там, делает, там ходите. Что он мешает? Да, ладно, там проходишь ваш этот рентгеновский аппарат, вы там... Почти раздеваете. Ф ничего не положено, так положено. А вот тоже-то Ну покажите, напишите. Покажите. Напишите. У меня есть разрешение на посещение архива. Все занимаюсь тем делом, которое мне разрешили. Вы еще сидите, что-то это... И не проверяете, и не контролируете, ничего. Так, сидите над душой. И так, тут, я один кое-как помещаюсь на этом скале. Так тут еще рядом со мной. За спиной я на стол что Так мне за спиной общее право поведения граждан себя считается внимательно. Ну, а что вы Вот, вот еще. Которое Это, он, Это он, я он. вытащил. Они подписаны представителям сюда, Они на сцене. Заверены гербовой печати подписаны представителям сюда. Ну, где давайте почитаем, где. Что там написано? Вы на камеру снимите, потом дома будете читать. Смотрите. Опуском, да, судовке, в Москве, ну, порядок в пропуска я знаю. Вот. Да, да, ну, там это ваши геновские не аппараты. Нет, вы скажите, где про не съемку камеры? Телевизор. используем радиотелекино, кино, фото, записывающих, усилительная аппаратура, смотрит председатель сюда. Один, да у меня да, киноаппаратуры нет. нету. Знаешь, да, здесь это правило пребывания у, у меня же мобильный телефон. меня же Камера мобильного телефона. Ты не понимаешь. Ты что, снимаешь?

во время судебного заседания, а у нас что, судебное заседание? Не снимаю я базу там ничего, не нужна мне база. Вы, вы мне нужны, мне база не нужна.